Здравствуйте, меня зовут Марина и добро пожаловать на мой канал по вязанию и рукоделию. Обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить новые интересные мастер-классы. А сегодня предлагаю вместе со мной связать вот такую корзину. Изготовлена она из полиэфирного шнура, у нее деревянное донышко. Использовать ее можно для хранения разных мелочей. Я положила сюда декоративное растение. И теперь эта корзина украшает мою ванную комнату. Ну что, давайте приступим к вязанию. Для вязания нам потребуется деревянное донышко. Диаметр его может быть любым. Главное, чтобы количество отверстий было четное. Вязать будем из полиэфирного шнура. У меня шнур 3 мм. И вязать буду крючком 4,5 мм. Отмеряю сантиметров 70 шнура. И начинаю обвязку донышка. Ввожу в дырочку крючок, вывожу и основной нитью продолжаю косичкой обвязывать донышко. Вот таким вот образом. И так далее по кругу. Провязали. Далее оставляю шнур, который идет от клубка. Перехожу на оставленный шнур, которым оставляли 70 сантиметров. Ввожу крючок в следующее отверстие, захватываю этот шнур и вывожу его в эту косичку. Достаю, можно подтянуть. Далее этот же хвостик я ввожу в начало косички, снова его достаю и ввожу его вот сюда. И таким образом у нас получилась аккуратная косичка. Хвостик оставляем. А берем шнур, который идет от клубка. Отодвигаем немного косичку и в каждое отверстие провязываем по 2 столбика без накида. И продолжаем так вязать по кругу. Остается провязать 2 столбика. Первый и второй. До конца его не провязываем. Переходим на дополнительную нить. Провязываем ей. Вытаскиваем. Так, теперь захватываем первую косичку, протягиваем нить и пропускаем ее вот в эту косичку. Но для жесткости мы захватываем не только косичку, а еще вот эту вот петельку. Получается, захватываем мы петельку и косичку. И снова нить вытаскиваем. Посмотрите, какое идеальное закрытие у нас получилось. Дополнительную нить оставляем и продолжаем вязание от клубка. Из провязанного ряда мы можем уже формировать высоту корзины. Таким образом. Вяжем далее. Вводим крючок в косичку. Также захватываем перемычку. Вот таким образом. И провязываем 2 столбика без накида.
Далее одну косичку пропускаем в следующую вместе с перемычкой, провязываем 2 столбика без накида. Далее пропускаем в следующую, смотрим, чтобы крючок проходил и через перемычку, провязываем 2 столбика без накида. И таким образом продолжаем вязание по кругу. Пропускаем, косичка с перемычкой. Два столбика у нас провязано. Следующее будем вязать вот в эту косичку. Перемычка. Провязываем 2 столбика. Второй не до конца провязываем. Переходим на дополнительную нить и закрываем. Достаем нить, захватываем первую косичку, проводим дополнительную нить и выводим ее в последнюю косичку. Не забываем также захватить и перемычку. Достаем. И вот так ровно, без видимых швов, у нас получается закрыть. Далее, вот у нас 2 столбика, провязанных вместе. Находим второй столбик и в самую серединку. Также смотрим перемычка, чтобы попадала. Провязываем 2 столбика без накида. Именно во второй столбик нижнего ряда. Есть. Далее первый пропускаем столбик, во второй перемычка есть, провязываем 2 столбика. Далее первый столбик нижнего ряда пропускаем, в следующий провязываем 2 столбика без накида. И таким образом продолжаем по кругу. Уже на этом этапе видно, что узор начинает смещаться влево. И таким образом при вязании не забываем захватывать перемычку. При соединении ряда пользуемся дополнительной нитью. И таким образом продолжаем вязание на необходимую нам высоту. Когда мы начинаем вязать новый ряд, вот у нас идет основная нить. Вот провязаны 2 столбика. Начинаем новый ряд мы провязывать вот сюда. Получается в следующий столбик. Друзья, я связала корзину. Вот такой высоты она у меня получилась. Изначально я планировала делать ее высокую для хранения инструментов для рукоделия, крючков, спиц, ножниц, но в итоге приняла решение невысокую ее делать, ну хотя изначально шнур я брала с большим запасом. Вот так выглядит шов с изнаночной стороны. Он получился довольно аккуратный, и с лицевой стороны также практически незаметно, где у нас идет переход на новый ряд. И обвязку я буду делать следующим образом. В каждую косичку верхнего ряда слева направо я делаю обвязку. Данная обвязка у меня уже есть на канале. Я в видео показывала узор для коврика. Обрезаем шнур. Фиксирую его с изнаночной стороны. Можно даже сделать вот таким вот образом.
зажигалкой подпаливаю немножко края, немножко даю остыть и прижимаю внутри корзинки. Друзья, я закончила вязать корзину. Посмотрите, какая она у нас классная получилась. Я дома нашла вот такое интерьерное растение искусственное. И вот как раз оно в корзину просто чудесным образом поместилось. И посмотрите, как классно оно смотрится. У меня остался еще полиэфирный шнур, осталось его довольно много. И сегодня в строительном магазине я нашла вот такой фал плетеный полипропиленовый. А что же с этого получится, смотрите в моих новых видео, которые будут выходить у меня на канале.